Всем привет! Ну что, ремонты продолжаются потихонечку. Погода не радует. Циклон пришел. Ну и появилась свободный день, так сказать. Вот, решил карданчиком заняться. Ну, такой небольшой люфтик. Ну, что-то в этом роде. В общем, кардан снял. Вот, крестовины все посмотрел. Вообще в отличном состоянии. Тут по крестовинам нареканий нет. Ну, вот в самом штоке, где ходит втулка, вытягивается, смазки вообще практически не осталось. А выезживаться по месту баллончиком сюда залазить. В общем, полчаса, карданчик снят. Ключ на 10. Нижний флянец, головочка. Салонный на 12. Полчаса, карданчик снят. Вот сейчас, чтобы достал, весь его разобрал. Ничего не высверливал здесь, просто пометил. Ну, понимаете, да? Вот. Здесь вальцовка заводская. Просто как бы поджата. Чтобы вот эту втулку пластиковую, второпласт или что она, зажать, ну, вал как бы. Я просто зажал в тиски посильнее. Ну, понимаете, да? Сжал как бы. И все, и потихоньку тык-тык-тык-тык выстучил. В общем, забил вот этой смазкой. Какая она шеловская-то идет. Вот. Ну все, делать ничего не буду. Я еще раз говорю, крестовинки нормально. Ну потом подпыльник смажу, конечно, все тоже. А так больше, а тут что-то, блин, за карданчик в сборе жаба душит. И, кстати, крестовины стоят иновские. Если кто-то отдельно будет заказывать, вот смотрите. Ино. Так что эти, что внутренние иновские. Если кто переделать будет, крестовины можно отдельно, наверное, заказать. Ну, вроде я смотрел, да, там по каталогам, что идут они именно инопроизводитель. Вроде бы как. Точно говорить не буду. Так что вот, надеюсь, что вот этот микролюфт уйдет. Ну, в принципе, обслужить его надо было. Так что, вот такая пока история, коротко.